Они там будут, это самое. В принципе, я так понимаю, что президент Жээнбеков уже готов был убежать, но, видимо, его сейчас это самое убеждают в том, что все-таки надо хоть какую-то... А вас Штирлица попрошу остаться. Да, сказали, хоть какую-то видимость сохраните. В конце концов, мы совсем недавно тоже встречался, он, так сказать, с нашим президентом Путиным. Вот, там были заключены, значит, экономические соглашения. Вот, причем Россия, она постоянно оказывает этому Киргизии экономическую помощь. Кстати, они регулярно сюда приезжают. Вот что Жээнбеков, что Атамбаев, что Бакиев, они все приезжали сюда просить денег. Все абсолютно. Вот, но когда они уезжают и получают деньги, они начинают из себя там строить каких-то там этих самых независимых лидеров. Вот, насколько мне известно, слава богу, так сказать, вот последний транш помощи нашей, мы вовремя его задержали. Вот, поэтому пусть они там пока там разбираются, там, да, кто у них там главнее, меряются там всякими частями тела, как бы, а мы пока подумаем. А еще у нас есть, я об этом не раз говорил, еще раз говорю, еще у нас есть рычаг давления потенциальный, это трудовые мигранты. И я считаю, что цацкаться с этим вопросом не имеет смысла. Если только вдруг, значит, в Бишкеке появится кто-то, кто начнет опять там колотить понты и говорить о том, что, так сказать, ориентация на Россию это вопрос, выгонять отсюда всех гастарбайтеров поганой метлой. Прям пачками высылать оттуда, да, вот так, по 100 тысяч. Вот 100 тысяч прямо взять, туда выслать. И всем, каждому дать на это самое здесь вот такую листовку. Тебя выгоняют из России из-за твоего президента, или из-за твоего премьер-министра, или из-за высказываний такого-то политика в твоей стране. Вот езжай туда, к себе. И разбирайся с ним, так сказать, да, почему он так-то сказал или то-то сделал. Я считаю, что это очень четкое послание. Да, это будет четкое послание. Да. Но у нас никогда этого не делают по нескольким причинам. Первое, как бы, да, потому что на мигрантах строится многомиллиардный бизнес, наш бизнес, да, вот, которому вообще наплевать на абсолютно, что там в России происходит, лишь бы получать сверхприбыли. Второе, как бы, да, на мигрантах строятся коррупционные схемы, которые включают в себя там и всякие разные миграционные власти. Вот. Ну, а третье, есть вот это вот тоже какая-то такая странная двоякая политика. Давайте, типа, за счет мигрантов будем тут решать, так сказать, наши демографические проблемы. Не нужны нам такие решения демографических проблем. Не нужны. Вот посмотрите, как они живут у себя. Вы хотите, чтобы они переехали сюда и здесь так же делали? Вы думаете, здесь, переехав сюда, они станут лучше, что ли? Посмотрите, они у себя не могут государство это удержать в руках. Им уже, что называется, так сказать, когда-то советская власть, да, а потом как бы вот распад Советского Союза дал в руки государство целое. А я не могу, я не знаю, что с ним делать, как бы, оно у них постоянно разваливается, да. А вы хотите сюда их всех перетащить? Вы думаете, они здесь будут уважать государство? Да, с какой стати? С какой стати, да, и вот эти все разговоры, давайте их всех сюда перевезем, и все будет здесь хорошо. Да не будет здесь хорошо, они за собой везут свое понимание жизни, вот, и свои взгляды на этот мир.